Где найти грузы и заказы для спецтехники? Разместите объявление в приложении «Перевозка24». Принимайте входящие звонки от клиентов, а также ищите подходящие заказы и грузы в базе приложения. Ежемесячно в сервис добавляется до 20 тысяч новых заказов на перевозку грузов и аренду спецтехники. Получайте уведомления о новых заказах прямо на мобильный телефон. Пользуйтесь удобным сервисом и находите новых клиентов без посредников. Меня уже колесик качает. Так, всем привет. Долгожданный выезд. Месяц где-то не выезжал. Сейчас качаем колесо, запускаемся и едем в поселок. Грузим ветки. Поехали. Включаем массу. В боксе темно, вообще, как ночью. Как часы. Проверили поворотники, свет. Да, текет у меня тормозная жидкость, походу опять в мост уходит. Скоро, наверное, будем разбирать, наверное. Сделал сигнал. Человеческий может сигналить. Ну и в общем, что, я стоял на ремонте. Оторвал рулевую тягу. Так вот они у нас долго шли, целый месяц. В общем, едем на заправку, потом едем в поселок. Все, включаемся в поселок. Так, кстати, кто смотрит ролики постоянно, после сборки моста мост гудел. Сейчас мост перестал гудеть. Газ прикатался. Заправку нам далеко сделали. Наш первый мусорная эстакада. Рабочих пока нет. Машина по ходу проехала вперед. Мы здесь немножко попробуем подобрать и увезти нас рядом.
Так, оставим пока здесь, мы едем дальше. Так, надо выглянуть отсюда на другую сторону. Увидел. А у нас колесо. Думаю, что я его так начал коренить. Забор затормозимся. Короче, все, колесо у нас кончилось. Но мы здесь рядом, можно сказать, с гаражом, с базой. Едем в гараж и делаем колесо. КамАЗ за мной, если что, сейчас дорогу встанем, подкачаем. Ну, в общем, я доехал. У меня помощники. О, со шпилькой вместе нахуй. Да, они две только запитаны. Два попустим, да? Много, Андрюх! Ниже, еще! Оп! Да подожди. Вот он, блядь, включил. Ебать, сколько у вас тут зрителей, ебать. Беспонтово. Непонятно все. Дырка. Дыра, ёпта, ну-ка. Дыра. Ну да, вот она. Давайте ставим новую камеру белорусскую. Здесь ползет. Резина, короче, на выброс ее. Ну что, мы снова в строю. И поедем, продолжаем опять в поселок. Что, прибыли. Только вот количество веток, всякого мусора.
И вот мусор нам как бы не надо грузить. Мы его отдельно. Зараза такая, а! Дальше там сортировать надо. С обеда, наверное, будут рабочие. Ну, шпалу там не надо грузить. Блин, вчера устает этот коряга. Так, ладно. Трубу задел.
ты смотри, что такое, а. Давай с другой стороны попробуем. Я не достану. В общем так, упаковали. Ну и аналогично еще две машины. Также. Знаете, что-то будет интересное, включимся. Так, ну практически упаковали еще один КамАЗ. Сейчас все сразу и поправим. Кидай сюда, кидай. Молодец. Отъезжай. Все, едем дальше. Блин, провода везде одни кругом. Че, езжай. Вот. Че ты как-то за яйца там? Это КамАЗ у нас без борта. Грузим его до Талова.
Ладно, выпиливает себе участок и все сюда. Даже знаю, где и кто. Вот с правой стороны, если вам видно, выпиливаю. Так, стойте, ребят, я вам дорогу почищу, потом проедете. Никто не хочет подождать, даже автобус. Ну, наверное, хватит. Сейчас вот это закинем еще и хорош. С той стороны ему еще подобрать надо будет. Разворачивайся. Да. Вот здесь вот все заросше было. Походу все отсюда. Я думал, страшнее. Так. Вот трактор оставляем здесь, а я уезжаю с ним. Надо сказать, а то он не знает. Ну, на этом как бы все. Нагрузили мы еще 2 машины после обеда. Больше машин нет. Так что пишем комментарии, подписываемся на канал. Всем пока.